Самолет с 45 людьми разбился в горах в 1972. Застрявшие на морозе выжившие пытались подать сигнал о помощи, но безуспешно. У них было мало еды, и по прошествии нескольких дней они были вынуждены принять разрушительное решение – съесть тело погибших пассажиров, чтобы не умереть от голода. Наконец, через 2 месяца пара выживших в течение 10 дней шла пешком по горам, добираясь до помощи и проводя спасателей обратно к месту крушения. В конце концов, выжили только 16 пассажиров из 45 выживших.